Сегодня мы решили коснуться проблем нашего самого крупного города Алматы. Впрочем, проблемы бывшей столицы республики типичны для всех больших и малых населенных пунктов. О них говорилось и в послании президента страны народу Казахстана были указаны пути их решения. Это самые различные вопросы городского хозяйства – коммунальные, транспортные, бытовые. Это снабжение городов и поселков теплом, газом, электроэнергией. Это и проблемы безработицы. Надо сказать, что у каждого города свои особенности, а у такого мегаполиса, как Алматы, тем более. Естественно, их невозможно не учитывать при решении того или иного вопроса. Обо всем этом и пойдет разговор в передаче, подготовленной совместными усилиями корпорации телевидения «Радио Казахстана» и президентского телерадиокомплекса. Съемочная группа программы побывала у подножия гор Заилисского Латау, где раскинулся этот город-красавец. Встретилась с его жителями, беседовала с акимом города Виктором Храпуновым. Есть вообще хозяин в этом городе? Ну, разумеется, без хозяина, как говорится, и дом сирота. Наверное, этого бы не было. Вот смотрите, и цветы везде, кругом, и чисто, мне кажется. Ну, а поглубже я копаться не в силах. Если бы вот сейчас рядом с вами был мэр города, какой бы вопрос вы ему задали и что бы ему пожелали? Ну, я бы пожелала, во-первых, конечно, самый главный вопрос в наше время, это чтобы наши пенсионеры вовремя получали пенсию. Я это увидела, и мне было очень-очень жалко их. Потом очень возросла квартирная плата. Вот это тоже бы я, конечно, сказала бы. Вы ощущаете, что есть хозяин в этом городе? Да, ощущаем. То есть работа мэра города вас вполне устраивает? Нет, конечно, есть какие-то моменты. Какие именно? Ну, например, там газа нет, света нет. Но это как бы на фоне остальных городов у нас более-менее в порядке. Наверное, по году работы можно судить, что человек на своем месте сидит. Но, в принципе, год не год, может, через 10 лет мы и усомнимся, кто его знает. Вот. Если бы вот рядом с вами сейчас был Храпунов, какой бы вопрос вы ему задали? Ой, не знаю, не знаю. Почему фонари не горят ночью? Только и все. Нет, ну, меня, например, не устраивает то, что транспорт плохо ходит. Я думаю, это все-таки от мэра зависит нашего. Все времена градоначальники во всех государствах были не в чести. На них шли жалобы, их ругали, ими были недовольны. Вспомним хотя бы историю одного города Салтыкова-Щедрина, когда им давали, например, вот такую характеристику жителей. Начальство же кругом себя, видим, неискусное, ко взысканию податей строгое, к подаянию же помощи малопоспешное. Вот если исходить из этой характеристики, то насколько строго относится к взысканию податей, то есть налогов, градоначальник Храпунов, и насколько считает он себя к подаянию помощи, особенно к малообеспеченным гражданам, более поспешным? По части сбора податей приходится, скрывать не буду, очень жестко закручивать вопросы и требовать сбора максимальных податей, поскольку от этого зависит не только благополучие города Алматы, а еще таких же 4 регионов, как Алматы. Поэтому уровень сбора налогов за 7 месяцев этого года составил на 120%. Но я считаю, что здесь еще есть у нас резервы. Не все все-таки доходы сегодня еще мы смогли, обложить налогами. Поэтому в дальнейшем все равно будет вопрос рассматриваться более жестко, для того, чтобы каждый, кто ведет свой бизнес в прекрасном городе Алматы, сформировавшемся мегаполисе, со своей инфраструктурой производственной, транспортной, инженерной инфраструктурой, где ведут свой бизнес все бизнесмены, бесспорно должны делиться частью своей прибыли по отношению к тем же самым людям, которые требуют сегодня
оказания внимания с точки зрения оказания какой-то помощи. Поэтому скрывать не буду, и в дальнейшем все эти вопросы будут ужесточаться по вопросу сбора податей. Что касается помощи населению, да, бесспорно, наверное, ни одного такого региона, города в республике больше нет, где проживает около 240 тысяч пенсионеров и получающих пособие людей. Поэтому, исходя из ситуации, нам приходится и выполнять указ президента Нурсултана Абишевича Назарбаева, в котором требуется от нас, от властей на местах, что каждый житель того или иного региона должен платить не более 30% от совокупного дохода своего за коммунальные услуги. Поэтому, придя в город Алма-Аты, мы с своей командой повели очень интенсивную политику оказания помощи через наш центр оказания, значит, помощи. Ну, достаточно привести одну цифру. Когда я пришел через центр, получало пособие 780 человек. Сегодня цифра достигла 8,2 тысяч человек. Ну, мы для себя ставим задачу, чтобы через этот центр выплаты жилищных пособий получало не менее 40 тысяч человек. То есть те люди, которые не по своей воле попали в такую черту, которая называется, может быть, чертой бедности. Отдав все свои силы на благо нашего государства, сегодня оказались в такой ситуации. Поэтому задача государства – взять с тех, кто ведет свой бизнес, то, что положено, и оказать поддержку, защиту этих социально незащищенных групп населения. И мы на местах, чиновники, градоначальники, как вы сказали, должны для себя во главу угла ставить именно этот вопрос. Потому что социальные вопросы на сегодня самые острые. Все остальное можно пережить. У меня 6 детей, слава Аллаху. Все работают. Через каждые 3 дня я сдержу с дочкой. Да, все в Алмате. Нельзя на этом примере, так сказать, обобщать, да, на всю Алма-Ату. Вот как решается проблема безработицы все-таки? Ну, проблема безработицы в Алма-Ате, конечно, имеет место. И появилась она именно в тот момент, когда мы начали переходить к рыночной экономике. Процент безработицы в Алма-Ате сегодня невысок. По нашим официальным данным, 4,8 тысяч человек зарегистрированы на бирже нашей как безработные. Но вы действительно подметили, для меня тоже очень больной вопрос, это проспект Сейфуллина, где на каждом перекрестке стоят молодые люди и пытаются найти себе работу. Мы тоже в прошлом году и в этом году начали работу по оздоровлению положения дел на нашем, я бы сказал, наверное, рынке труда, так я его назову. И пришли к удивительной ситуации, к удивительному, вернее, для себя анализу, или анализ дал нам удивительные, значит, результаты. Кого только нет на этом проспекте Сейфуллина. И алматинцы, и талгарцы, и талдыкурганцы, и узконогорцы, даже есть люди из Атырау. Казалось бы, в том регионе, где, в принципе, всегда можно найти работу. И что характерно? Профессии там нету. Никаких только профессий там нет. Значит, мы для себя поставили задачу все-таки с проспекта Сейфуллина людей убрать. Мы сейчас подобрали место, отрабатываем, ну, в цивилизованном порядке, я бы сказал так. Хотим оснастить компьютером, создать, ну, биржу, я бы сказал так, рабочей силы, цивилизованную. Ну, вот сегодня работают наши ребята каким образом? Бригадир стоит на этом пятачке. У него человек 10-15 где-то людей, которые готовы по его зову тут же высадиться и работать. Между собой не поделили эти участки на проспекте Сейфуллина. Я специально послал туда группу, телевизионную команду, они снимали этих людей и говорят, что вот, а если вам предложат другое место, мы отсюда, говорит, никуда не уйдем. Это наше место. И чем, в общем-то, привлекает людей именно такой труд, такая форма оплаты? Вот мне необходимо выполнить какую-то работу. Я нахожу этого бригадира и говорю, вот такая-то работа, форма оплаты, наличными тут же. Люди не платят никаких налогов, ничего, получили живые деньги, и они довольны. Это, я считаю, недоработка нашей системы.
систему мы должны все-таки привести в соответствие, заставить каждый тенге работать на казну государства, на казну нашего города. И думаю, что все-таки такую биржу рабочей силы мы создадим. Ну а для того, чтобы решить проблему безработицы в целом по городу Алма-Аты, я думаю, что необходимо выполнять требования нашего президента по развитию малого и среднего бизнеса. Значит, что делается в Алма-Аты? Да, мы создали департамент поддержки развития малого и среднего бизнеса в городе Алма-Аты. Этот департамент сейчас начал свою работу. Систематизировали все документы, которые сегодня приняты и вышли, и действуют по системе малого и среднего бизнеса. Вашего предшественника Кулмаханова, которого горожане очень часто, так сказать, брали в оборот, и тому было довольно тяжело от них отбиваться. Я помню, как мэрию города отцепляли наши жители, только потому что, так сказать, причина самая главная была от повышения цен на коммунальные услуги. Таких эксцессов во время вашего пребывания в этой должности не было? Нам приходится каждый месяц встречаться с людьми, говорить. Ну, я, честно говоря, недоволен такой работой, то есть это получается постфактум. Мы говорим с людьми, когда они вышли. И вот только вчера мы говорили с своими заместителями, командой, которая сегодня доверил президент вершить власть в городе Алма-Аты. Значит, все-таки должен быть конкретный анализ, почему люди выходят. Значит, раз народ выходит, значит, есть проблема, и закрывать глаза на это нельзя. Значит, думаю, что услуга все-таки она должна стоить ровно столько, сколько она стоит. То есть какие затраты есть, и эти затраты должны все покрываться. В противном случае та компания, которая сегодня оказывает эти услуги, разорится, и алматинцам, и нам, городской власти, это будет, конечно, совершенно ни к чему. Задача власти в этой ситуации, я считаю, в том разумном балансе, который необходим для поддержания городских предприятий и для создания определенных комфортных условий для нашего населения. Все это связано, конечно же, с платежеспособностью населения города Алма-Аты. И, наверное, алматинцы все помнят все дебаты, которые мы проводили в антимонопольном комитете с компанией Almaty Power Consolidated по вопросам подъема тарифов на тепловую энергию. Кстати, что вот, они же сейчас вроде бы, вот эта скандально известная компания Almaty Power Consolidated с августа, как я знаю, ввела новую систему оплаты индивидуальными потребителями, да? Вот, то есть она самостоятельно решила выставлять счета и самостоятельно решила выставлять счета на отопление и электроэнергию. Здесь как-то получается, что вроде бы как бы эта компания бросает вызов городским службам. Или я не прав? Вот что намерено предпринять в связи с этим? В данной ситуации вызова как такового нет. Нету, да? Ну, что послужило этому? Не скрою, что банк, который получал деньги поступали в Народный банк, эти деньги в течение месяца поступали к клиенту. Хотя по всем канонам и по тому распоряжению Нурсултана Абишевича в городе, на территории города, на территории области все платежи должны проходить в течение не более 3 суток. А между регионами по Республике Казахстан не более недели. Но если деньги, поступившие от меня, как от абонента электрической энергии и тепловой энергии, в банке еще находятся в течение 1 месяца, то, естественно, эти службы, наши все городские, попадают в очень интересную ситуацию. Поэтому мы рассмотрели эти вопросы. Лицеприятный, конечно, был разговор. И мы дали поручение нашему оплатному центру, с банком все эти вопросы обговорили. И все системы затрат с помощью штрих-кодов распределяются автоматически теперь в банке. Платежка поступила, и деньги сразу делятся на счет электроэнергетиков, теплоэнергетиков, связистов, коммунальщиков и так далее. В центре города очень хорошо, очень красиво, но вот все это вот здесь. Но когда я вот выезжаю на Роза Бакиева, улица Роза Бакиева такая большая, шикарная улица, там можно, знаете, там все сделать, все необыкновенное.
по-новому, но такая грязь. И я считаю, что, знаете, это люди виноваты сами. Вот я хожу, наблюдаю, и население, они не берегут там, вот то место, где они живут, не берегут дома, не берегут вот эти деревья, ни о чем не думают. Вот так удивительно, какие-то, знаете, извините меня, невоспитанные они. Да, это самый больной вопрос для алматинцев. И для нас, руководство города. Но в этом году особенно мы приложили максимум усилий для того, чтобы очистить город от мусора. Мы дошли до таких точек, которые, может быть, годами не вывозились. Постарались вывести все, что могли вывести. Но, к сожалению, народ действительно мусорит. И хочу повториться, может быть, как принято говорить, чисто не там, где убирают, а чисто там, где не ссорят. У нас, к сожалению, еще очень много фактов такого, что, ну, из рук вон, так сказать. Стоит контейнер пустой совершенно для мусора. Человек на тележке подвозит, загрузив ровно столько, сколько он может загрузить на свою тележку, подходит, вываливает мусор рядом с контейнером, потому что он просто не в силах поднять то, что он привез. То есть вопросы, связанные и с отношением горожан к нашему городу. Мы постарались в этом году запустить все рыки. По всем рыкам города Алма-Аты в летнее время текла и сегодня течет вода, что создавало и создает определенный колорит для нашего южного, жаркого, прекрасного города. То есть максимум того, что было хорошего, прекрасного в городе, мы постарались это дело все просто восполнить и восстановить назад. А те же самые русла речек взять. Ведь в город речка затекает чистая, выходит грязная. И туалеты поставили на берегу речек, и сделали это отхожим местом. И все, что не нужно, значит, у себя в хозяйстве, все выбрасывается в речку, на берег русла речки. Мы объявили, значит, месячник, очистили русло речек. Но в дальнейшем мне бы очень хотелось, чтобы каждый житель относился к этому как к своему личному. Потому что компаниями вот таким образом можно раз навести порядок, два навести порядок. А в дальнейшем все равно же самим жителям здесь жить и друг другу просто пакостить и мусорить – это неприятно. Думаю, что та программа, которую мы взяли сейчас по ремонту дорог, по приобретению современнейшего оборудования по очистке города, то есть пылесосы, машины и так далее, я думаю, что это даст определенные свои результаты по наведению порядка в городе Алма-Аты. Работаем мы с молодежью, встречаемся в вузах, встречаемся в школах, приглашаем сюда, в это здание, детишек, с ними беседуем, советуемся, ставим их в равные условия, что мы чиновники, а вы горожане, вы школьники, давайте вместе сообща решать ту или иную проблему. Молодежные проблемы надо самим решать, а не Акиму. Я думаю, что мы сами с ними справимся. Ну, вообще, Аким, он должен быть Акимом. Потребуется, да, попросим. За этим дело не станет. Указ президента, подписанный Нурсултаном Абишевичем об особом статусе города Алма-Аты, там есть определенные права, которые даны исполнительной власти города Алма-Аты. И мы сейчас отрабатываем свод правил проживания в городе Алма-Аты. Это и мусор, это чистота, это благоустройство, это и внешний вид дома, фасада, забора, зеленых насаждений и все остальное. Значит, и то право, которое дано сегодня исполнительному органу власти, самому определять порядок и величину штрафа за то или иное административное нарушение на территории города Алма-Аты, я думаю, это позволит нам все-таки добиться определенных результатов. Я хочу отметить, что президент Нурсултан Абишевич поддержал нас в вопросе продолжения строительства метро. Ну, к началу 21 века хоть первая линия будет сдана или нет? Или нельзя Я думаю, говорить? что вот по тем всем канонам строительным и по технологичности, которые
расписано, если мы начнем финансировать интенсивно хотя бы со следующего года строительство метро, то в первую очередь должна быть сдана в 2004 году. Ведется ли борьба с коррупцией, криминальными структурами? Точнее, я хотел сказать, как она ведется. Преступность на сегодня стала организованной преступностью. И, естественно, бороться с этой преступностью необходимо в противовес поставить очень профессиональный уровень специалистов, которые способны бороться с организованной преступностью. Работа участковых инспекторов, работа с общественностью, с самими КСК дает нам основание сказать, что мы, в общем-то, сегодня на правильном пути. И то, что был применен метод, значит, патрульной службы, то есть патрулируют по городу наши экипажи, по любому из сигналов несколько экипажей моментально выезжает туда и туда, ну, блокирует тот или иной район, и много преступлений раскрывается непосредственно по горячим следам. То, что касается несколько прослабления паспортного режима, изменения или отмены института прописки в Казахстане, переход на режим регистрации граждан, это, конечно, требует определенных навыков в работе, и здесь имеет место приезд людей, снятие квартир, проживание без регистрации, безо всего. Мы сейчас тоже заканчиваем проработку закрытия наших вокзалов, аэропортов, железнодорожных вокзалов, автовокзалов. И хотим ввести такой же режим регистрации, как сделано в цивилизованных странах. Интервью с акимом Алматы Виктором Храпуновым было записано еще до послания президента народу Казахстана. Потому не было ссылки на этот важный документ, хотя в беседе все же были затронуты основные положения послания, особенно в части реформирования экономики, проблемы тепло- и энергоснабжения города и другие. На этом наша программа подошла к концу. Мы прощаемся с вами и желаем вам всего доброго.